Зомби-то не разбудим? Живых бояться надо. Хочешь должника напугать до усрачки? Вон, смотри. Смотри, поджаришь меня, я тебе не заплачу. Да это фигня. Дымовуха. Штаны подпалит и все. Но если хочешь без проблем, на открытом месте делай. Иначе правда прибить может. Слушай, а если что посерьезнее заложить, дороже будет? Че, например? Ну, пентаретрит там. Пентаретрит, говоришь? Ну да. Ага. Держи! Ты убит. Вот сволочь.